Вяжем с вами ножки. Первый ряд делаем кольцо амигуруми. Набираем в колечко 6 столбиков без накида. Первый столбик без накида, второй, третий, четвертый, пятый, шестой. Стягиваем кольцо, ставим маркер. Второй ряд вяжем 6 прибавок. Первая прибавка, вторая прибавка, третья прибавка. Продолжаем вязать самостоятельно. Третий ряд вяжем 1 столбик без накида и прибавку 6 раз. 1 столбик без накида. Следующую петлю вяжем прибавку, повторяем 1 столбик без накида, прибавка. Продолжаем вязать самостоятельно до конца ряда. Четвертый ряд вяжем 2 столбика без накида и прибавку 6 раз. Первый столбик без накида, второй, прибавка, повторяем. Первый столбик без накида, второй, прибавка. Продолжаем вязать самостоятельно. Пятый ряд вяжем 3 столбика без накида и прибавку 6 раз. Первый столбик без накида, второй, третий. Следующую петлю вяжем прибавку, повторяем. Первый столбик без накида, второй, третий, прибавка. Продолжаем вязать самостоятельно. С 6 по 9 ряд вяжем по 30 столбиков без накида. 4 ряда выполняем самостоятельно. 10 ряд вяжем 8 столбиков без накида. Семь убавок. И 8 столбиков без накида до конца ряда. Одиннадцатый ряд вяжем 7 столбиков без накида. Пять убавок. Шесть столбиков без накида.
12 и 13 ряд вяжем по 18 столбиков без накида, 2 ряда выполняем самостоятельно. 14 ряд вяжем 7 столбиков без накида и убавку 2 раза. Первый столбик без накида, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой, убавка, повторяем. Первый столбик без накида, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой, убавка. С 15 по 20 ряд вяжем по 16 столбиков без накида, 6 рядов выполняем самостоятельно. Набиваем нижнюю часть ножки холофайбером до 16 ряда. 21 ряд вяжем 6 столбиков без накида и убавку 2 раза. Первый столбик без накида, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, убавка. Повторяем. Первый столбик без накида, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, убавка. Нить обрезаем, оставляем кончик для пришивания. Вторую ножку вяжем самостоятельно. Я забыла сказать, что на ножке, так же как и на ручках, вышиваем черной ниткой коготки. Выполняем. Вяжем с вами хвостик. Первый ряд делаем кольцо амигуруми. Провязываем в него 6 столбиков без накида. Первый столбик без накида, второй, третий, четвертый, пятый, шестой. Стягиваем кольцо, ставим маркер. Второй ряд вяжем 1 столбик без накида и прибавку 3 раза. Один столбик без накида, прибавка. Повторяем. 1 столбик без накида, прибавка. И последний раз. Один столбик без накида, прибавка. У вас должно получиться по кругу 9 столбиков без накида. Третий ряд вяжем 9 столбиков без накида самостоятельно. Четвертый ряд вяжем 2 столбика без накида и прибавку 3 раза. Первый столбик без накида, второй, прибавка. Продолжаем вязать самостоятельно до конца ряда.
С 5 по 7 ряд вяжем по 12 столбиков без накида. 3 ряда выполняем самостоятельно. 8 ряд вяжем 2 столбика без накида и убавку 3 раза. Первый столбик без накида, второй, убавка. Продолжаем вязать самостоятельно до конца ряда. 9 ряд вяжем 9 столбиков без накида самостоятельно. Складываем деталь пополам и провязываем за обе стенки 4 столбика без накида. Маркер можно убрать. Первый столбик без накида, второй, третий, четвертый. Закрепляем нить, оставляем кончик для пришивания. Свяжем с вами ушки. Деталей должно быть 2. Одно ушко я свяжу с основной пряжи, второе нитью контрастного цвета. Первый ряд делаем кольцо амигуруми. Вяжем 6 столбиков без накида. Первый столбик без накида, второй, третий, четвертый, пятый, шестой. Стягиваем кольцо, ставим маркер. Второй ряд вяжем 1 столбик без накида и прибавку 3 раза. Один столбик без накида, прибавка. Продолжаем вязать самостоятельно до конца ряда. Третий ряд вяжем 2 столбика без накида и прибавку 3 раза. Первый столбик без накида, второй, затем прибавка. Продолжаем вязать самостоятельно. Четвертый ряд вяжем 3 столбика без накида и прибавку 3 раза. Первый столбик без накида, второй, третий. В следующую петлю вяжем прибавку. Продолжаем вязать самостоятельно. Пятый ряд вяжем 4 столбика без накида и прибавку 3 раза. Первый столбик без накида, второй, третий, извините, четвертый. В следующую петлю вяжем прибавку. Продолжаем вязать самостоятельно. Шестой ряд вяжем 5 столбиков без накида и прибавку 3 раза. Первый столбик без накида, второй, третий, четвертый, пятый, прибавка. Продолжаем вязать самостоятельно до конца ряда. Седьмой ряд вяжем 6 столбиков без накида и прибавку 3 раза. Первый столбик без накида, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, прибавка. Продолжаем вязать самостоятельно. Восьмой ряд вяжем 7 столбиков без накида и прибавку 3 раза. Первый столбик без накида, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой, прибавка. Продолжаем вязать самостоятельно. Девятый ряд вяжем 27 столбиков без накида самостоятельно. Десятый ряд вяжем с вами 7 столбиков и убавку 3 раза. Первый столбик без накида, второй, третий,
4, 5, 6, 7, убавка. Продолжаем вязать самостоятельно. Складываем ушко пополам и провязываем за обе стенки 12 столбиков без накида. Первый столбик, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой, восьмой, девятый, 10, 11, 12. Закрепляем нить, оставляем кончик для пришивания. Одно ушко готово, второе с основной пряжи вяжем самостоятельно. Свяжем с вами мордочку. Первый ряд делаем кольцо амигуруми. Вяжем 6 столбиков без накида. Первый столбик без накида, второй, третий, четвертый, пятый, шестой. Стягиваем отверстие, ставим маркер. Второй ряд вяжем 6 прибавок. Первая прибавка, вторая прибавка, продолжаем вязать самостоятельно. Третий ряд вяжем 1 столбик без накида и прибавку 6 раз. 1 столбик без накида, прибавка. Повторяем 1 столбик без накида, прибавка. Продолжаем вязать самостоятельно до конца ряда. Четвертый ряд вяжем 2 столбика без накида и прибавку 6 раз. Первый столбик без накида, второй, следующую петлю вяжем прибавку. Продолжаем вязать самостоятельно. Пятый ряд вяжем 3 столбика без накида и прибавку 6 раз. Первый столбик без накида, второй, третий, прибавка. Продолжаем вязать самостоятельно до конца ряда. Шестой ряд вяжем 4 столбика без накида и прибавку 6 раз. Первый столбик без накида, второй, третий, четвертый, прибавка. Продолжаем вязать самостоятельно. Седьмой ряд вяжем 5 столбиков без накида и прибавку 6 раз. Первый столбик без накида, второй, третий, четвертый, пятый, прибавка. Продолжаем вязать самостоятельно до конца ряда. Восьмой и девятый ряд вяжем по 42 столбика без накида. В конце 9 ряда делаем соединительный столбик, нить отрезаем, оставляем кончик для пришивания. Выполняем самостоятельно. Свяжем с вами шортики игрушки. Первый ряд набираем цепочку с 76 воздушных петель. Первая, вторая, третья, четвертая. Продолжаем набор самостоятельно. Я набрала все петли. Дальше мы будем вязать поворотными рядами. Каждый ряд начинаем с 2 воздушных петель. Второй ряд начинаем вязать в третью петлю от крючка. В обратном направлении двигаемся, провязываем 74 полустолбика.
Вяжем самостоятельно до конца. Довязали до конца цепочки. Делаем 2 воздушные петли, разворачиваем вязание, вяжем третий ряд также полустолбиками. У вас должно получиться 74 полустолбика. Аналогично вяжем 4 и 5 ряд, выполняем самостоятельно. Провязали 5 ряд, нить не обрезаем, провязываем боковой край соединительными столбиками. Затем нить закрепляем, обрезаем, кончик прячем. Далее накладываем края полотна друг на друга. Край обвязаны соединительными столбиками. Сбоку должен быть сверху. Вот так вот. Дальше отсчитываем от края 6 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вставляем крючок в 7-ю петельку. Сюда. Также крючок должен проходить через первую петлю края, которая у нас находится снизу. Вот теперь подсоединяем нить. Делаем воздушную петлю. И дальше вяжем по кругу 68 столбиков без накида. Самостоятельно. С 7 по 10 ряд вяжем по 68 столбиков без накида. 4 ряда выполняем самостоятельно. 11 ряд. В этом ряду мы будем ввязывать с вами отверстие для хвостика. Вяжем самостоятельно 31 столбик без накида. Дальше вяжем 6 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. По предыдущему ряду пропускаем 6 петель. Начинаем вязать с 7-й петли. Вяжем до конца ряда самостоятельно 31 столбик без накида. С 13 по 20 ряд включительно вяжем по 68 столбиков без накида. 8 рядов выполняем самостоятельно. Я провязала 8 рядов. Теперь нам нужно вывязать штанины. На каждую штанину у нас будет приходиться по 30 петель. И между ножками мы оставим по 4 петли. Ориентироваться мы будем на отверстие для хвостика. Так, у нас для отверстия мы выделяли 6 петель. Сейчас нам нужно отступить 4 петли посередке. Значит, захватываем с каждой стороны по одной петле хвостика. Вот. И начинаем отсчитывать в обратном направлении 30 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Получается, нам нужно провязать еще 3 столбика без накида. Это у нас будут столбики смещения. 1, 2, 3. Теперь вводим крючок в
30 петлю. Вот у нас отверстие для хвостика. И одну петельку отступаем влево. Вытягиваем нить, которую мы оставили. Соединяем штанину и вяжем 2 ряда столбиками без накида. У автора в описании соединительные столбики, но их немного неудобно вязать, поэтому я буду вязать 2 ряда столбиками без накида. Выполняем. Так, я провязала 2 ряда. Вы можете нить закрепить, отрезать, кончик спрятать и перейти к вязанию второй штанины. Я же нить обрезать не буду. Подхватываем 4 петли, соединяем 2 половинки шорт соединительными столбиками. Петли подхватываем за переднюю и заднюю стенку. Первая соединительная петля, вторая, третья, четвертая, теперь вяжем по кругу 2 ряда столбиками без накида. Я довязала второй ряд до конца. Закрепляем нить, отрезаем, кончик прячем. К шортикам пришиваем пуговку. Самостоятельно. Я пришила пуговку. Теперь свяжем с вами лямку. Прикрепляем нить к основе шортиков. Закрепляем ее и вяжем 32 воздушные петли самостоятельно. Провязали 32 воздушные петли. Дальше лямку присоединяем к шортикам. Вытягиваем эту петельку, вытягиваем нить и начинаем вязание в обратную сторону. Вяжем мы лямку полустолбиками, вводим крючок в третью петлю и вяжем полустолбик. У вас должно получиться 30 полустолбиков. Выполняем самостоятельно. Провязали лямку до конца. Присоединяем, закрепляем нить, отрезаем, кончики прячем. Шортики готовы. Убираем их пока в сторону и начнем сборку игрушки. В первую очередь нам нужно соединить голову с туловищем. Соединяем как обычно. Для фиксации я буду использовать тонкие чулочные спицы. Фиксируем голову. Затем берем иглу с большим ушком. Подхватываем петли туловища. И петли головы. Таким образом соединяем по кругу. Выполняем самостоятельно. На камеру немного неудобно это делать. В принципе, способ, я думаю, всем понятен. Пришили голову. Теперь будем делать утяжку глаз.
Нам понадобится игла и прочные нитки. Сначала сделаем нижнюю утяжку, вводим иглу снизу и выводим ее, где правый краешек глаза. Вставляем кончик у места входа. Вводим теперь иголку в противоположный уголок нижней части глаза. Выводим иглу уже у внутреннего края глаза, второго глаза. Вводим иглу в противоположный уголок глаза и выводим ее в месте входа. Завязываем на узелок, подтягиваем, чтобы глазки наши сели. Затягиваете нитку до тех пор, пока глазки не сядут как нужно. Выполняем. Я сменила нить, взяла уже нитки ЛХ-150 производства Санкт-Петербург. Теперь стягиваем. Надеюсь, в этот раз у меня ничего тут не порвется. И завязываем на узелок. Теперь выполним боковую утяжку. Глаз выполняем так, как вы привыкли. Ввели в нижний уголок глаза, затем в верхний внутренний уголок глаза. Выводим с противоположной стороны, вверху, внутренний уголок глаза. Затем выводим иглу в нижний уголок глаза и выводим его вместе, куда игла входила первоначально. Завязываем на узелок, подтягиваем также и кончики нитки прячем внутри головы. Теперь приступаем к пришиванию мордочки. Приставляем ее к голове, пришиваем. Во время пришивания наполняем холофайбером. Выполняем. Я пришила мордочку. Теперь мы выполним утяжку. Заводим иглу снизу, сзади головы и выводим в центре мордочки. Вводим иглу. Через пару петель вводим иглу обратно и выводим сзади головы. Стягиваем, завязываем на узелок. Таким образом у нас формируется ротик. Кончики нитки прячем в голове. После того, как выполнили утяжку мордочки, берем черную нить, вышиваем бровки, реснички, носик самостоятельно. Я вышила брови, небольшие реснички, нос. Нам осталось пришить ушки, ручки, ножки и надеть хвостик и надеть игрушки-шортики. И можно будет считать ее готовой. Выполняем все эти действия самостоятельно. Встречаемся уже с вами на готовом результате. Я пришила все детали. Получился вот такой вот замечательный щеночек в шортиках. Надеюсь, данный мастер-класс не вызвал у вас затруднением, и вы также с ним справились.
Благодарю всех за внимание. Легких вам петелек и новых проектов. С уважением к вам, мастерская Екатерины и Елены. До новых встреч!